Парад! Под государственный флаг Российской Федерации и знамя Победы! Смирно! 76-й, но я все равно что-то делаю, поэтому и разрешите с вашего благословения что сделать? Зажечь костер. 10 минут и все будет. Организатор побед. Папа передает вам привет. Еще бы нет. Ну что, говорят, командовать парадом. Ребята, самое главное получилось, что я вам обещал костер в 3 минуты 5 загорится. Он загорелся, и смотрите, как хорошо горит. А теперь можно подойти к столу, наверное. Все-таки это наш праздник, наш День Победы. И мы его должны достойно не только встретить, но и чтобы он был всегда с нами. Коровина, который товарищ мастер спорта по лыжам, мой сосед, он мне сделал фотографии моего отца, который прошел войну с 19 лет и закончил в Берлине. И я нашел фотографии, которые на снимке он 30 километров от Берлина, 45-й год. При медалях весь и все. Но у него было столько и медалей там, и благодарности, я в свое время считал, и от Сталина все. Он прошел всю войну. Но когда на вокзальный дом сгорел, и там все сгорело, все эти документы и все. За них, кто отдал жизни за нашу с вами страну, в этом числе и мой прадед, который погиб в 43-м году, похоронен в общей могиле город Крымск, Краснодарский край. Майор советской армии, царской советской армии. Царской? Еще и царской, да. Царской немецкой. И нам надо брать пример с них и воспитывать наших детей, чтобы они гордились и знали, чьи мы предки. Вот. Свою жизнь за страну, те, которые и в сегодняшние, в нынешние времена тоже, не щадя своей жизни, защищают нас на СВО. Молодец! Пустая, холодная школа, где 4, кроме меня, где нам однорукий учитель рассказывал про Сталинград. Я помню поношенный китель и пятна, следы от наград. Он жил одиноко при школе, выходил налегке и медленно левой рукою слова выводил на доске. Ему мы во всем подражали. Такой был ребячий закон. И пусть мы неровно писали, зато мы писали, как он. Говорится о том, что человек пришел без руки после войны, жил в школе, учил детей,
И вот у меня сосед живет, ему 80 лет, он ребенок войны. Я ему, когда этот стих прочитал, он просто сидел, плакал на взрыв. Потому что он говорит, это, говорит, про меня. Я, говорит, пришел в такую же, говорит, пустую холодную школу. Вот. Мы должны помнить наших, то, что прошла наша страна, и сделать все, чтобы этого никогда не повторялось. Потому что мир на земле – это самое главное. Чтобы наши дети были здоровы, росли в мирное небо и в мирном небе, в хорошей, процветающей стране. Спасибо. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиное сарне. Я поплыву в такой земле. Из-под небес, птицы натекают. Мне 7 лет. Я учусь в музыкальной школе КСК. Сельцо, дом 9, подъезд где почта. Молодец, все рассказал. Встречай скорее, один. Земля дрожит, тепло души, ее согреем. И все о той весне, что верно расцвела, играет мой с вами домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю, пусть берегут любовь и вера, чтоб больше их пришло живых и домовых. Я офицера далеких лет в свою страну я буду верить. И между строчек синий платочек снова встает предо мной. Катюша, на высокий берег мной.
ночи, битву трудную вели. Этот день мы приближали как плоды. Этот день победы, день победы, день победы. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной, клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. 10-й наш десантный батальон. Лишь полковой указ, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. За них, родных, жженных, любимых, таких строчит пулеметчик, засилит подрочек, чтобы на плечах дорогих. Едет с тобою, но козыри надо равнять. Я этот небесный квадрат не покину, мне цифры сейчас не важны. Сегодня мой друг прикрывает мне спину, а значит и шансы равны. И я попрошу Бога, Духа и Сына, пусть выполнят волю мою. Пусть вечно мой друг защищает мне спину, как в этом последнем бою. Мы крылья и стрелы попросим у Бога, ведь нужен им ангел-ас. А если у них истребителей много, пусть пишут в хранители нас. Пусть он всем сбережет родную, а любовь Катюшу сбережет. Цветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Сидят там вдали, жить не знал, чтобы его далекая любимая ждала. Легкая, любимая ждала. Солдаты, правды, эти сердцые вдоль берега крутого, мимо
весь фронт раскален от огня. Лупят зенитки 3 ночи, 3 дня. А в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Меня зовут Дмитрий, я руководитель поискового отряда «Заслон». В Любани работаем с 2011 года официальным своим отрядом. Работаем по местам Макарьева, Кондуя, Смёрдыня. За время экспедиции весенней 24 года лично нашим отрядом найдено 18 бойцов РКК, 4 жетона образца 41 года, 2 жетона образца 25 года, так называемые ладанки. Увы, к сожалению, их не прочитать. Пока 3 жетона на экспертизе, прочитали только 1. Родственники нашлись, даже жива дочка, ей сейчас 91 год, заслуженная учительница Иркутска. Но бойцы будут захоронены с почестями всеми воинскими на братской могиле в деревне Чудской Бор. Работаем! Ну вот Петербург, Новгород. Это тоже. Но Ленин Со стороны депо получается, что ли? Вот здесь депо, да? Да. Фотография оригинала в церкви находится. Это Киркова, Мне кажется, порой, что солдат с кровавых, не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят бункер на 40 человек. Не потому пошли искать. так час и печаль. Прикольная фотка, да? Мы замолкаем. Что ты такое? Так он и есть сержант. Серьезно. Две отваги ранних, это очень серьезно. Две ранних отваги. Слушай, ну, наверное, кадровик. Вечная память героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины.